Сухой непродуктивный кашель – очень непростой клинический симптом. Многие считают его проявлением болезней дыхательной системы, однако он также является признаком заболеваний сердца, желудка, кишечника и других жизненно важных органов. Существует даже сухой психогенный кашель, который является реакцией организма на стрессовые ситуации. Сам по себе сильный и продолжительный сухой кашель опасен. Он может быть причиной различных осложнений. Нарушение ритма сердца, формирование грыж, кровоизлияние в мозг, нарушение сна, недержание мочи, нарушение гемодинамики, головные боли. В этом видео мы поможем дать оценку вашему кашлю и расскажем, какие заболевания, опасные и не очень, могут скрываться за симптомом сухого кашля. Сухой кашель на фоне сердечной недостаточности. Прежде всего, сердечный кашель носит характер эпизодов, возникающих чаще всего при физической нагрузке. Прослеживается прямая связь приступов кашля и уровня физической нагрузки. Чем нагрузка интенсивнее, тем кашель сильнее. Также ему свойственны следующие проявления. Приступы кашля усиливаются в лежачем положении или при его смене, особенно сильно они выражены в ночное время. В начале заболевания вы можете ощущать нехватку воздуха и одышку. В стадии декомпенсации большинство больных спит в положении сидя, поскольку в этом положении затруднение дыхания несколько уменьшается. Может присутствовать посинение кожи в зоне носогубного треугольника, ушных мочек, а концы пальцевых фаланг могут приобретать вид барабанных палочек. При приступах кашля на шее видны вздутые вены. У вас могут появляться боли в сердце, головокружение, обмороки, учащенное сердцебиение. Сердечная недостаточность – симптом, который может прогрессировать и быстро приводить к выраженному застою в легких. Посмотрите, для каких заболеваний сердца характерен такой кашель. И хотя нет угрозы жизни в данный момент, вот что нужно делать. Если вы впервые столкнулись с сухим кашлем, особенно ночным, а также одышкой при нагрузке, то следует пойти на прием к участковому врачу, который направит вас на комплексное обследование. Если вы уже имеете отягощенный кардиологический анамнез, и на его фоне у вас усилился сухой кашель и одышка, снизилась толерантность к нагрузкам, необходимо срочно обратиться к кардиологу для коррекции плановой схемы лечения и изменения образа жизни. Психогенный кашель. Психогенный кашель является проявлением повышенной тревожности, своеобразной реакции на стрессовые ситуации в различных сферах жизнедеятельности. И вот его особенности. Это сухой кашель с металлическим оттенком. Проявляется исключительно в период бодрствования и исчезает во время ночного сна, еды и разговоров. Сопровождается чувством страха, тревоги, паническим ожиданием, напряжением в теле, першением в горле, учащением дыхания. Появляется регулярно, и для него характерна высокая частота – 4-10 раз в минуту. Стандартные противокашлевые препараты при этом не помогают. Нужно минимизировать стрессовые ситуации, выполнять дыхательную гимнастику, а для назначения препаратов для снижения напряжения и уровня тревоги нужно обратиться к психотерапевту. Сухой кашель на фоне заболеваний органов дыхания. Вирусная пневмония. Это тяжело протекающее заболевание. Характерен сухой надсадный кашель, когда пациент не может откашляться. Помимо кашля проявляются такие симптомы: слабость, одышка, головная и мышечная боль. Температура повышается до 39 градусов Цельсия и выше. Особенно широко распространена пневмония на фоне пандемии коронавирусной инфекции. В 50-60% случаев развивается дыхательная недостаточность. Можно попробовать самостоятельно определить, что течение ковидной инфекции осложнилось пневмонией по симптомам. Вам стало трудно дышать, не удается задерживать длительно дыхание, появилось ощущение нехватки воздуха, сдавливание в грудной клетке. На вдохе ощущаете боль. Хорошим подспорьем будет показатель сатурации ниже 95%, который вы можете определять самостоятельно пульсоксиметром. Не следует заниматься самолечением. Необходимо вызвать неотложную помощь, так как вам требуется госпитализация и лабораторное обследование. Кашлевый тип бронхиальной астмы.
Ведущий симптом – хронический сухой приступообразный кашель, зачастую являющийся единственным проявлением заболевания. Особенности у него такие. Возникает чаще в ночное время. Даже незначительная физическая нагрузка и ОРЗ может провоцировать его появление. Может быть вызван резкими запахами, холодным воздухом, контактом с аллергенами. При частых ночных приступах кашля обратитесь к семейному врачу для диагностики. Проводится спирометрия и аллергологическое обследование, после чего назначается лечение. Кашель на фоне заболеваний верхних дыхательных путей. Кашель без мокроты присутствует практически при всех заболеваниях верхних дыхательных путей. По характеру кашля можно предположить заболевание. Ларингит. Кашель возникает на фоне боли в горле, сухой и приступообразный. Само состояние сопровождается температурой, головной болью и слабостью. Острый трахеит. Появляются болезненные приступы кашля почти без мокроты, преимущественно в ночное время. После окончания приступов во время вдоха появляется характерная боль за грудиной. Фарингит. Сухой кашель сопровождается соднением или першением в горле. Неприятные ощущения усиливаются при глотании. Состояние сопровождается общей слабостью, повышением температуры тела, изменением тембра голоса и появлением охриплости. Сухой плеврит. Сухой навязчивый кашель, усиливающийся при лежании на пораженной стороне или при глубоком дыхании, сопровождается одышкой, потливостью, слабостью. Синусит. Приступы сухого кашля в ночное или вечернее время на фоне длительного обильного насморка с выделениями желто-зеленой окраски, сопровождается головной болью, слабостью, нарушением обоняния, пересушенностью слизистой носоглотки. Такая симптоматика не является угрозой для жизни, но для облегчения самочувствия и во избежание осложнений лучше обратиться к лор-врачу. Постинфекционный сухой кашель. Сохраняется после исчезновения основных симптомов заболеваний дыхательных путей на протяжении 2-6 недель. На фоне кашля вы можете ощущать першение или соднение в области горла или трахеи. Ничего делать не нужно, кашель обычно проходит самостоятельно. Сухой кашель аллергической природы. Вы всегда можете связать его появление с действием аллергена. Он может появляться при общении с животными, вдыхании пыльцы растений или употреблении определенных продуктов. Его сопровождают характерные симптомы – першение или зуд в горле, чихание, насморк, слезотечение, покраснение конъюнктивы глаз, может появляться сыпь, зуд. Прежде всего, прекратить контакт с аллергеном. Если вы знаете о своей аллергии, заблаговременно принять назначенные вам антигистаминные. В дальнейшем проводится аллерген-специфическая иммунотерапия. Сухой кашель при вдыхании раздражающих веществ. Такой кашель в виде приступа развивается при вдыхании пыли, дыма, воздуха, загрязненного различными частицами, пара мелкокрасочных изделий, бензина и других химических веществ, или попадания инородного тела в дыхательные пути. Прекращается самостоятельно после выхода из зоны действия раздражающих веществ. Длительное или частое вдыхание химических раздражающих веществ, кроме кашля, может сопровождаться головокружением, затрудненностью дыхания, спутанностью сознания, снижением концентрации внимания. Если невозможно покинуть загрязненную территорию, то можно использовать средства защиты дыхательных путей – респиратор или маску. Как видите, с одной стороны, сухой кашель не является причиной для серьезного беспокойства. Но если он длительно не проходит или сопровождается осложнениями, которые мы описали в этом видео, то лучше обратиться к врачу. Не применяйте никаких рекомендаций без консультации с врачом. Делитесь своим опытом в комментариях, подписывайтесь на Здоровье Сберегающий канал и жмите на колокольчик уведомлений, чтобы первыми узнавать о новых видео. Мы ценим ваше мнение.